До себе саме він останні два роки тримає титул чемпіона Білоцерківського марафону. То, можливо, новачкам в марафоні приємно буде почути відповідь на питання складні і нескладні. Можливо, комусь вони допоможуть саме завтра показати найкращий час. Отже, ми вітаємо ігоря Лефіренко, Переможець Двох останніх білоцерківських марафонів Ігор'я, чи складно тобі давалась перемога? Да, перемоги завжди, мабуть, легкі, тому що ти побеждаєш на фініш ставиш не чувствуєш. Тяжелі підготовка. От саме зараз за підготовку, так як же ми знаходимося на вечері, на спеціальній вечері, то яке значення має харчування в підготовці спортсмена до старту? Я думаю, если брать профессиональный спорт, то ну, очень щепетильно подходим в плане питания, в плане марафона. Дня марафона брать для тех людей, кто первый раз хочет попробовать себя в марафоне и узнать, что это такое. Я думаю, здесь не нужно слишком заморачиваться. Главное исключить жиры в день старта и не бояться, я знаю, что по дистанции будет питание. То есть многие не знают, что стоят бананы, стоят сахар, стоит лежит шоколад. Его можно есть и нужно есть, когда вы чувствуете, что вы устали. Основное это нужно быстрые воды то есть сахар, шоколад, водичка, не стесняйтесь, я уверен, вам поможет в этом борьбе. И плюс освежающие процедуры? А, ну, естественно, водичка, мочалочки, это все помогает, так как... В марафоне очень важно пополнять энергию, потому что организм не способен спро справляться с ней даже у профессионалов. То есть даже профессионалы пьют различные энергетики, пьют воду по дистанции, так как после 25 километра у вас просто уже организм перестает функционировать. Поэтому нужно обязательно есть по дистанции бананы. Мы не едим. Ми не успіваємо це зробити. Вам я желаю це діяти. А щодо темпу, коли який темп саме Ігор робить на своїй дистанції? Ну, для марафона очень важно все равно выходить не просто так. Нужно быть хотя бы немного готов, чтобы чувствовать себя. Потому что марафон начинается после 25-го, после 30-го километра основное. И именно важны силы психологические и физические там. Так как ä, первая дистанция, вы ну, достаточно легкие ноги, эмоции, можно начать быстро, но просто вряд ли вы закончите туда дистанцию. В марафоне вот основное – грамотно распределить свои силы, э, грамотно чувствовать себя слушать, где темп можно немножко сбавить в середине дистанции, поддержать. То есть, опять же, профессиональный спорт и аматорский, именно те, кто первый раз выходит, отличаются. Мы знаем свой темп, мы знаем свои способности, мы знаем, на что мы идем. И то в конце, и то, в конце у нас силы уже не остаются, можно на последних нескольких километрах терять по 5-10 по минут, поэтому здесь. Так тебя, Игорь Олефиренко, на первом марафоне и тогда, когда он ты был чемпиона. Ну, в дебюте в марафоне ой, я проклинал марафон, потому что я добегался слезами на глазах его. А второй марафон именно когда я выиграл в Белой Церкви. Э, тактика была, мне грамотно тренер сказал, то есть слушал тренера, бежал в группе. Ну и потом чувствовал себя. После 30-го километра начались, мы убежали вдвоем с соперником. Здесь уже ничего секретов нету, здесь просто идешь до конца, борешься с собой, борешься с ногами, борешься со всем. А что до формы марафон, я знаю, в плавании с каждым роком все, изменяется форма. Купальники одного стиля, купальники другого, стилю. А еще в марафоне? Ну, расцветка это вам под вкус, кто какой любит. Думаю, важно обувь, очень важна в марафоне, и важна форма в плане комфортности, так как марафон, ну после марафона достаточно болезненные ощущения всегда, поэтому форму подобрать комфортную. Эм, форма, не знаю, что еще, плееру. В Европе очень прикольно смотреть, как Аматры бегают, у них с собой есть бутылочки, есть с собой разные гелевые напитки, то есть в уши плеера они бегут, они наслаждаются марафоном. Это основное, что вы должны получить от дистанции. А что до часть спины? Вот вы чувствуете, что сзади кто-то сидит там на хвосте? Я стараюсь убежать от этой стены. А сами бывают такие моменты, еще сами до кого пристроитесь до нахвиста? Марафон вообще первая, первая половина дистанции является, вы бежите в группе, вы не должны думать, вы должны просто бежать, должны максимально расслабленно держать высокий темп. Вот это первая дистанция, первая половина. И здесь все правильно подобрать свою группу, с кем бежать, с кем работать в паре. Поэтому здесь ничего зазорного, помогать друг другу по дистанции. Все равно на финише, если ты сильнейший, ты победишь. Если ты себе, ничего страшного. Дистанция все покажет, на сегодня, это а завтра. А как в приводу тандему тренера и спортсмена? Ну это основное, основное, основное слушать тренера, знать слушать его советы и даже когда мы едем, не присутствует тренер, всегда есть последняя сола тренера, который в принципе и решает в том, какой темп тебе выбрать, как правильно подобрать себя, как правильно начать в какой группе, потому что спортсмен это человек, профессионал, который выходит, он с горячей головой может начать на любое, на, любое время. А вот тренер должен сохранить холодный голову. И на передодне завтрашнего старта побажание вашим суперникам, друзьям. Э, наверное, хочу вам пожелать всем закончить дистанцию в марафоне, это основное. Что ему, дякую вам, приятного Я вам нагадую, что у нас есть столик, консультативный столик.